Что самое важное в работе? Это когда усилия, на которые было потрачено очень много лет, окупаются. Если говорить о работе венчурного инвестора, то, конечно же, самый сладостный момент — это когда происходит так называемый выход, экзит. У нас сегодня очень приятная новость и очень интересный собеседник и гость студии. Мне приятно представить. Сегодня на мои вопросы охотно согласился ответить управляющий партнер венчурного фонда Руна Capital Дмитрий Чихачев. Дмитрий, здравствуйте. Здравствуйте, добрый день. Дмитрий, масса новостей, я знаю, вы сегодня принесли к нам в студию. Но давайте вначале познакомимся с вашим фондом. Расскажите, как давно существует фонд, какие успехи у него? Руна Capital как фонд был основан в 2010 году, если быть точным. История началась даже чуть раньше, в конце 2009, когда мы с моими партнерами Сергеем Белоусовым и Ильей Зубаревым пришли к этой идее. В деталях мы не очень представляли в тот момент, как работает венчурный фонд. У нас был опыт разработки, у Сергея с Ильей опыт разработки программного обеспечения, у нас у всех был предпринимательский опыт, опыт создания стартапов с нуля и масштабирования их до размеров десятков и сотен миллионов долларов. У меня был опыт сделок, слияния и поглощения. Но как работает в деталях венчурный фонд, мы до конца не понимали. Поэтому мы начали создание Руны с того, что я поехал в Калифорнию, встретился с двумя десятками достаточно знаменитых людей, Джоном Файбером, Айденом Синкутом, бизнес-ангелами, руководителями и партнерами венчурных фондов. Что вас особенно интересовало в этих встречах? Собственно, интересовали детали. Да? Мы собирались стартовать новый бизнес, и мы были стартапом в тот момент. Важно было понять, собственно, на какие детали следует обратить внимание, как выбирать проекты. Как выбирать проекты, куда инвестировать. Какие инвестиционные. Инвестиционная тема у нас была, в общем-то, выбрана в тот момент. Наша первая, это были облачные вычисления, это то, на чем специализировалась компания Parallels, да, одна из компаний, основанных Сергеем Белоусовым с Ильей. Поэтому тема была выбрана. Интересовали вопросы, как работает финансовая модель, от чего зависит успех, как правильно выбирать проект, на что обращать внимание. Вот, результатом этой поездки, потом я еще по своей инициативе съездил в Израиль, поговорил еще с десятком венчурных инвесторов, и появился бизнес-план, бизнес-модель, которую мы стали в 2010 году реализовывать. Дмитрий, буквально вопрос. Штаты понятно, почему были выбраны, а Израиль, почему вы туда поехали? Израиль — это тоже достаточно известное место с точки зрения венчурных инвестиций и инноваций. Первоначальный план Руна Capital был фокусироваться на сделках самой ранней стадии, так называемых пассивных сделках в России. Израиль как раз знаменит своими пассивными сделками, своими инкубаторами, акселераторами, программами поддержки стартапов. Поэтому я решил поговорить. Отлично, вы собрали информацию, провели исследования. Да, и начали реализовывать этот бизнес-план. Первые деньги в Руну пришли как от основателей, так и от наших партнеров по бизнесу, таких же IT-предпринимателей, как российских, так и международных. Можно назвать несколько. Игорь Боровиков, основатель компании Softline, Игорь Данилов, основатель компании Dr. Web, Андреас Гаугер и Ахим Вайс, это основатели United Internet. Вот. Многие из этих людей пришли тоже из индустрии облачных вычислений, поэтому наша экспертиза в этом поле, она до сих пор остается наиболее сильной среди всех, наверное, венчурных фондов. Вы можете рассказать о первой инвестиции? Что это была за компания? Как ни забавно, наша первая инвестиция была как раз компания Метабар. Она была не первая объявлена, да, то есть здесь, как обычно, пиар немножечко действовал по-другому, но она была фактически первой. То есть компания Метабар, мы подписали инвестиционное соглашение еще до того, как даже официально появилась сама Руна. Вот это и была наша первая инвестиция. Отлично, тогда давайте говорить про Метабар. Я хочу от всей души вас поздравить. Буквально на днях стало известно о том, что вы успешно продали эту компанию Яндексу. Все верно? Да, совершенно точно. Это наш первый российский выход. Это наш пятый выход из первого фонда Руна Capital. Тот фонд, который мы сделали в 2010 году, это наш первый фонд. В этом году запущен уже второй. Тем самым это наш пятый выход из первого фонда и первый российский выход. И мне втройне приятно, что это первый российский выход, это выход из нашей первой инвестиции, и к списку покупателей нашей компании добавилось такое имя, как Яндекс. В двух словах, Метабар, что это такое? Метабар — это браузерное расширение, плагин для браузеров, который позволяет
точнее, сейчас я описываю продукт компании Метабар под названием «Советник». Это браузерное расширение, которое позволяет пользователю, когда он посещает страницы интернет-магазинов, получать подсказки о том, какие есть предложения этого же продукта в других интернет-магазинах по более низким ценам, что, конечно, пользователям очень нравится, и они активно стали использовать продукт «Советник». Это привлекло внимание Яндекса, и, собственно, закончилось тем, чем закончилось. И сумма сделки вы можете огласить? Сумму сделки мы обычно не разглашаем, все-таки речь идет о частных компаниях, она составила несколько миллионов долларов. Это не очень крупная сделка, если там, по мировым масштабам, но, тем не менее, она принесла нам хороший кратный возврат на нашу первоначальную инвестицию. Отлично, здорово. Итак, но вы говорите, что было 5 выходов. Соответственно, можете вы рассказать про другие сделки? И я понимаю, что это уже будут не российские стартапы. Да, первые 4 выхода были все в разных странах. Был выход в Великобритании, наш первый, это компания Syngrid, которую мы продали компании Colt Telecom. И Syngrid, кстати, был нашей первой зарубежной инвестицией. Мы годом позже продали компанию Cloudflare, продали компанию Stop the Hacker компании Cloudflare. Это было в США. Мы продали французскую компанию Captain, компании Microsoft. Это было, опять же, вдвойне приятно, что Microsoft, в общем, такой настоящий бренд-нейм, покупатель обратил внимание на нашу портфельную компанию. И перед Метабаром мы продали компанию Backup Agent, голландскую компанию с разработкой на Украине. Мы продали компании Acronis. Это разработчик системы облачного копирования, резервирования данных. Дмитрий, а если вот, то, что говорят сухим языком статистики, Runa Capital, что это сегодня? Размер фонда, количество компаний в портфеле? Можете поделиться цифрами? Первый фонд составил 135 миллионов долларов. Мы привлекли больше денег, чем мы планировали. И мы немножечко изменили стратегию, как я уже сказал, планировали делать пассивные сделки в России. В результате мы делаем сделки раунда А, то есть стадии стартап, когда компания уже разработала продукт и делает первые шаги на рынке. И мы делаем эти сделки не только в России. Половина нашего портфеля первого фонда в Европе, из 40 компаний в Европе и США. Из 40 компаний российскими является только 20, причем половина из этих 20 разрабатывает продукты в России, но продает их глобально. Такие компании, как Nginx, как Acumatica, как Mighty Call, они имеют в России R&D-центры, но при этом продажи происходят на всех континентах и материках. А если вот вернуться немножко в историю, можете вы вспомнить свои чувства, ощущения, вот просто представить, да, человек, инвестор вдруг решает инвестировать в иностранную компанию. Какие мысли в голове при этом возникают, насколько это было для вас что-то новое, необычное? О чем вы знаете, шока какого-то мы не испытали, потому что мы пришли к этой мысли эволюционно. Да? То есть, во-первых, мы фокусируемся на определенных технологических нишах. И наша задача, в общем-то, в этих технологических нишах, как я говорил, уже облачные вычисления, затем к ним добавились еще финансовые технологии, технологии в образовании. Наша задача в этих технологических темах найти глобальных лидеров. И ограничивать себя какими-то географическими рамками, это на самом деле контрпродуктивно, потому что глобальный лидер может появиться в любой стране, да, в России, в Германии, во Франции, в США. Вот. Поэтому мы пришли к этой мысли эволюционно. И вторая важная компонента, что мы помогаем нашим стартапам развивать их бизнес, мы помогаем им создавать софтверный продукт, мы помогаем им выходить на рынок, масштабировать операции. И выяснилось, что зарубежные стартапы, они также нуждаются в помощи, как и российские. Вот существует мнение, что российские стартапы, они такие слабые, плохо разбираются в рыночных реалиях, базовых знаний. Да, не хватает им базовых знаний. Это правда. Базовых знаний, наверное, у зарубежных стартапов может быть больше, и им проще найти каких-то менторов себе, советников, консультантов. Но, с другой стороны, в технологиях, особенно в программном обеспечении, работают, как правило, молодые люди. И когда они делают стартап, это их первый предпринимательский или второй предпринимательский опыт. И, конечно же, им тоже... Вы интернационально говорите? Да, я сейчас говорю обо всех. Обо всех. И точно так же и во Франции, точно так же и в Германии. Это молодые люди, они делают свой первый бизнес. Они также нуждаются в помощи, как и любой российский стартап. Да, у них чуть-чуть больше знаний, у них чуть-чуть лучше доступ к капиталу, у них лучше доступ к какой-то экспертизе. Но такая вот помощь, то, что называется hands-on, да, на оперативном уровне, им все равно требуется. А сколько компаний в портфеле у фонда?
Ну, первый фонд проинвестировал в 40 компаний, второй фонд, который запущен в этом году, уже сделал 3 сделки. Объявили, правда, пока 2, но вот скоро объявим о 3. У вас есть ли любимые инвестиции, любимые компании, на которые вам особенно дороги? Вы знаете, дороги все. Понятно, да. В конце концов, слова. венчурный бизнес — это про зарабатывание денег, поэтому будут компании, которые принесут, наверное, самые большие возвраты. Есть компании, которые эмоционально чувствуешь. Вот да, я как раз об этом хотел. Ну, наверное, вторая такая компания, точнее, первая компания, которую я хотел бы сказать в этом смысле, это Nginx. Да, она хороша по многим причинам. Во-первых, это реально пример российской разработки, которая завоевала весь мир, завоевала в буквальном смысле слова. Доля Nginx на рынке веб-серверов постоянно растет и уже превысила там, в верхнем сегменте 40%. То есть они вышли в лидеры, и они получили это лидерство благодаря совершенству своей технологии, не благодаря маркетинговым бюджетам, да, там, сожженным миллионов долларов, а именно благодаря своему совершенству. Это во-первых. Во-вторых, это совершенно великолепная команда, это комбинация российских инженеров и очень хорошей американской бизнес-команды. В-третьих, они, наверное, будут одними из лидеров с точки зрения возврата в нашем первом фонде. Уже сейчас можно говорить, что уже после того, как Руна инвестировала, они привлекли 2 раунда инвестиций в США. То есть вы были на начальном этапе? Да, мы были первыми инвесторами вместе с BV Capital и Майклом Деллом. И после нашего первоначального раунда они уже привлекли 2 раунда в США. Последний раунд буквально объявление состоялось неделю назад. 20-миллионный раунд, о котором писали уже все американские медиа. Компания становится заметной. И еще одна причина, по которой она заметна и по которой она сразу привлекает интерес, в том числе и журналистов, это список ее клиентов, да, список пользователей, которые, собственно, используют продукты Nginx. Можно перечислять Facebook, LinkedIn, Dropbox, GoGo Интернет. То есть это все бренд-имена, потому что проблема, которую решает Nginx, это высоко нагруженные сайты. Да. То есть Nginx позволяет высоко нагруженным сайтам лучше справляться с нагрузками, лучше балансировать уравновешивать эту нагрузку. Поэтому наибольшими адептами, пользователями интернета лояльными являются как раз высоко нагруженные сайты. Отлично, здорово. Дмитрий, давайте порассуждаем на тему, что вы ожидаете от стартапов, от предпринимателей, которые к вам обращаются? Кого вы в первую очередь рады у себя видеть? Ну, в плане тематики более-менее понятные, да? А вот какие еще ваши ожидания? Ну, есть тематика, да, есть стадия развития бизнеса, то есть мы все-таки аккуратно очень смотрим на посевную стадию, то есть когда не готов еще продукт, мы стараемся концентрироваться на стадии раунде А, готовый продукт, первый. То есть как бы посевная стадия еще осталась у вас, да? Ну, мы смотрим на нее, но мы будем очень избирательно, скажем так, инвестировать в посевную стадию. Если в первом фонде мы сделали там больше 10 инвестиций в посевную стадию, то во втором фонде, наверное, это будет единица, что-то должно быть исключительное в стартапе, чтобы мы инвестировали в посевную стадию. То есть мы обращаем внимание на технологию, да, на продукт, мы обращаем внимание на команду, на лидерские качества команды, на ее компетенции. И мы обращаем внимание на бизнес-модель, да, на размер рынка, там, степень монетизации, способ монетизации продукта. Вот что-то должно быть выдающееся из этих 3 вещей для того, чтобы мы пришли в посевную стадию. А дальше в рамках этих инвестиционных тем и стадий, и стадий развития бизнеса мы выбираем те команды, которые, на наш взгляд, имеют потенциал глобального лидерства. Венчурный бизнес, он все-таки построен на, скажем так, таких выдающихся успехах. То есть успешные фонды, они, как правило, их успех заключается в том, что они нашли 1-2 звезды. Да, там есть известная математика, 10-30-30-30, да, 10% компаний дают какой-то абсолютно выдающийся результат, 30% более-менее хороший результат, 30% возвращают свои деньги, которые в них проинвестировали, еще 30% компаний списывается. Но вместе с тем ведь есть рекомендации, как стать звездой? Как стать звездой, можете да, дать несколько есть советов? Дьявол в деталях. Я уже сказал, на что мы обращаем внимание. Да, это команда, сильная команда, хорошая технология, продукт, и хорошая бизнес-модель и большой рынок. Да. Но прежде чем к деталям перескакивать, есть первое важное правило для стартапов.
который я для себя сформулировал. Для того, чтобы сделать успешный венчурный проект, проблема, которую решает стартап, должна быть болезненной и массовой. Если проблема болезненная, то за нее охотно платят деньги. Если проблема массовая, то этот бизнес будет легко масштабировать. Очень часто, к сожалению, стартапы решают не очень болезненную проблему, да, то есть надуманную проблему. То есть как бы мы думаем о том, что у потенциального клиента есть эта проблема. Они думают, это то, что я называю гаджетами. Да. У нас было несколько таких инвестиций. Поясните, пожалуйста. Ну, допустим, Инстаграм для видео. Вот, да, вроде бы, казалось бы, такая интересная проблема, Инстаграм для видео. Но на самом деле она не является болезненной. То есть, возможно, она и есть проблема, но она не является болезненной, поэтому такой бизнес не очень легко развивать. Нужно быть очень хорошим маркетологом, очень хорошо продвигать свой продукт. То есть нужно сначала объяснить пользователям, что у них есть проблема, потом объяснить, что мы решаем ее лучше всех. Другая ошибка — это когда стартапы решают болезненную проблему, но очень нишевую. И в этом случае можно построить бизнес, на самом деле, эффективный, хороший, прибыльный бизнес, но это не венчурная история. Ее невозможно будет масштабировать и вырасти там, до масштабов сотен миллионов долларов. То есть он не попадает вот в эти хиты, которые мы должны найти. Ну, нишевые вы имеете в виду в рамках одной страны? Ну, это может быть в рамках одной страны, это может быть в рамках какой-то узкой категории людей, да, и так далее. Ну, нишевое — это там, где размер рынка измеряется десятками или там, несколькими сотнями миллионов долларов. Это означает, что там, потенциальный потолок этого стартапа по выручке — это несколько десятков миллионов. Если не секрет, у вас есть любимый ресурс в интернете, откуда вы черпаете информацию, может быть, вдохновляетесь? Вы знаете, это сложный вопрос. Я вообще стараюсь из интернета информацию не черпать. Отлично. Информацию черпать из книг. Здорово, вот. тогда... Из интернета в основном это сегодня новости черпаются. Есть ли у вас любимая книга, либо книга, которую вы могли посоветовать? Вы знаете, есть много книг хороших для стартапов. Наверное, самая правильная книга из тех, которые я читал, она называется «Пересекая пропасть», точнее, это трилогия. Вот, Crossing the Chasm, Living on the Fault Line, то есть на грани фола, и Inside the Tornado, внутри торнадо. Эта книга, трилогия описывает, собственно, 3 основные стадии развития стартапа. Первая, когда он выходит на рынок, вторая, когда он как бы делает эти первые шаги, масштабируется, и третья, Inside the Tornado, это когда начинается взрывной рост. И на каждую из этих стадий нужно правильным образом управлять компанией, обращать внимание на нужные вещи для того, чтобы успешно пройти вот весь этот путь от стартапа до многомиллиардной компании. Я бы эту книгу в качестве такой настольной всем предложил. Уже дальше можно читать какие-то другие. Еще важные книги, наверное, это биографии успешных людей. Вы их читаете, и они вас вдохновляют, да, черпаете оттуда знания? Это полезно читать истории других людей, которые делали бизнес, которые ошибались, были успешны или не очень успешны. Дмитрий, а если вот обратиться к вашей карьере, к вашей деятельности, был ли у вас такой момент, о котором можно было сказать «эврика»? Эврика? Да. Помните историю, да, с Архимедом, когда он очень долго решал одну задачу, проблему, а потом раз его осенило. Вот было ли у вас такое состояние? Можете вы припомнить, когда вдруг раз и... Вы знаете, карьера, она немножко, наверное, по другому принципу строится. Все-таки ученый, он долго думает над одной проблемой и потом находит решение. Да? Карьера, как и бизнес, это все-таки результат эволюции, да, определенной. Но я думаю, важным вот решением было именно создание руны «Капитал». То есть мы, когда начинали этот проект, я был уверен, что мы будем успешны, но реально это было очень правильное, в очень правильное время мы этим занялись. Мы обладали действительно очень правильным набором компетенций, как ни странно. И что самое главное, это доставляет удовольствие. То есть те люди, с которыми я работаю, от общения с ними я получаю искреннее удовольствие. То есть это работа. Вы имеете в виду своих коллег? И коллег, и компании, и стартапы, которые ко мне приходят, и партнеры по бизнесу. То есть вот это правильная среда. Вот я чувствую себя... К вам легко достучаться стартапам, предпринимателям? Достаточно.
Меня можно найти там, на Фейсбуке, меня можно найти на каких-то конференциях, мероприятиях. Там, мой e-mail можно просто угадать. Это вот последний мой любимый ответ на Фейсбуке, когда люди пишут мне, и стучатся и говорят, можно я пришлю вам бизнес-план? Я говорю, присылайте на почту. Они говорят, какой у вас e-mail? В общем, мой любимый теперь ответ шуточно, что если не угадаете, то можете уже и не присылать. Вот, потому что это очень просто. Дальше мы, собственно, с каждым бизнес-плану, поверьте, уделяем внимание. Не все заслуживают там, часа встречи с партнером фонда, но, безусловно, каждый план, да, есть аналитики, которые смотрят на него. Если он не попадает в стадию или не попадает в инвестиционную тему, безусловно, мы получаем 200-250 планов в месяц. Мы не можем, к сожалению, с каждым встретиться, особенно если это изначально не наша тема. Вот. А давайте тогда еще раз суммируем ваши темы завершения этой программы. Первая тема — это облачные вычисления, которые включают в себя как приложение для малого и среднего бизнеса, так и облачную инфраструктуру. Компании, средний и малый бизнес сейчас очень активно используют интернет, облачные приложения. Вся, скажем так, экосистема программного обеспечения очень сильно изменилась с появлением облачных вычислений. И есть три темы, которые мы особенно любим в облачных вычислениях. Это образование, это финансы, это медицина, скажем так, здравоохранение. И четвертая тема, которая сейчас тоже появляется, это какие-то автоматизация госсервисов, потому что государство, оно по сути тоже является провайдером услуг для населения, и тоже идет автоматизация определенная этих процессов. Тоже очень интересная инвестиционная тема. И это все IT-проекты? Это все программное обеспечение. Узкий фокус наш заключается в том, что мы смотрим на программное обеспечение. Мы не инвестируем в биотехнологии, в хардвер, в энергетику. Мы умеем разрабатывать ПО, мы умеем строить бизнес вокруг разработки программных продуктов. И, собственно, стараемся инвестировать в то, в чем мы разбираемся. Отлично. Дмитрий, спасибо огромное, что нашли время, пришли к нам в студию, рассказали о своих интересных достижениях. Я абсолютно уверен, что информация, которая сегодня прозвучала, вдохновила предпринимателей и поможет установить такое хорошее общение между идеей и ее коммерческой реализацией. Спасибо вам огромное. Спасибо вам за приглашение. Мне очень приятно напомнить, что сегодня у нас в гостях был управляющий партнер инвестиционного фонда Руна Capital Дмитрий Чихачев. Всего доброго, до свидания.